Здравствуйте, на канале Якутия-24. В прямом эфире программа «Итоги дня», в студии Влад Давыдов. Сегодня в выпуске. Навигация завершена. Выполнен ли план завоза по республике в этом году? COVID-19. Сводка за минувшие сутки, сбой госуслуг, комментарий оперштаба, новости из районов и новый номер горячей линии. На передовой в борьбе с коронавирусом сегодня свой профессиональный праздник отмечают врачи-рентгенологи. Более 10 резидентов, 3 года практики и новые проекты. Бизнес-инкубатор в Ленске продолжает активную работу, чем занимаются будущие первые выпускники. И День пианиста. Сюжет о воспитанниках детской школы искусств в городе Якутске. Официально завершилась навигация этого года. В республике план завоза перевыполнен на 1% и в итоге составил 1 миллион 146 тысяч тонн грузов. Из них более 320 тысяч тонн – это жизнеобеспечивающие грузы, которые доставили в арктические районы. Отмечается, что в текущем году план удалось выполнить, несмотря на трудности, возникшие в результате летних лесных пожаров и низких уровней воды на реке Амга, реке Вилюй, Алдане и Колыме. В настоящее время готовится к зимним перевозкам автотранспортом. Ежегодно по этим маршрутам перевозят порядка 700 тысяч тонн грузов. С 1 ноября на территории Якутии начался месячник безопасности на водных объектах в зимний период. Таким образом, на минувших выходных инспекторы ГИМС МЧС России вновь провели профилактический рейд на акватории столицы. На сегодняшний день подобные мероприятия регулярно проходят на территории всей республики. Все это в целях обеспечения безопасности людей на водных объектах, недопущения выезда и провала транспорта под лед, сообщает МЧС России по республике. В целях обеспечения безопасности людей на водных объектах, недопущения провала автотранспорта и людей под лед, а также несанкционированного выезда транспортных средств на лед, с 1 ноября на территории всей Республики Саха-Якутия начался месячник безопасности людей на водных объектах в зимний период. Сегодня нами, инспекторами ГИМС, проводится очередной профилактический рейд на акватории города Якутска, в ходе которого мы рассказываем гражданам об опасности, которую таит в себе лед. Особое внимание мы уделяем детям. Стоит отметить, что толщина льда на озерах и реках города Якутска составляет уже около 10-15 сантиметров. Несмотря на это, нахождение на льду в данное время является опасным, так как лед промерзает неравномерно. Прочным считается лед, прозрачным синеватым оттенком. Нельзя проверять прочность льда ударом ноги. Если после первого или сильного удара поленом либо пажной палкой по льду покажется хоть немного воды, это означает, что лед в данном месте является тонким. В этом случае следует незамедлительно отойти по своему следу обратно к берегу, скользящими шагами, не отрывая их от льда, расставив их на ширину плеч. Точно так же поступает при потрескивании льда, образовании на нем трещин. Сегодня по всей стране произошел сбой у пользователей портала госуслуги. Из-за этого резко изменились сроки действия сертификата о вакцинации. Если ранее документ действовал в течение года, то после обновления и введения всеобщего единого сертификата срок QR-кода сократился на 6 месяцев. Это сразу вызвало волну негодования среди населения. Федеральный оперативный штаб разъяснил, что на портале из-за обновления программного обеспечения произошел сбой. Замруководителя республиканского оперштаба Ольга Балапкина также сказала, что нормальная работа госуслуг уже восстановлена. При проведении технических работ по сообщению Министерства здравоохранения, Министерства цифры Российской Федерации был допущен технический сбой, который проводился на портале госуслуг Российской Федерации. В связи с тем, что живем с вами на Дальнем Востоке, соответственно, многие из граждан, у кого заканчивается срок сертификата, около 6 месяцев, их сертификаты были аннулированы. На настоящий момент сбой был устранен, и, соответственно, непосредственно все сроки сертификатов, которые есть, они восстановлены и действуют. Нерабочие дни завершились. С сегодняшнего дня все организации начали работать в штатном режиме, придерживаясь всех ограничений, в том числе связанных с введением QR-кодов. По порядку и подробнее разбиралась наш корреспондент Марферина Алексеева.
Несмотря на то, что нерабочие выходные, связанные с эпидемиологической ситуацией в стране, не продлены, и с сегодняшнего дня все торговые объекты, объекты культурные, развлекательные, общественное питание работают в штатном режиме, вход только строго по подтверждаемому QR-коду. И пропускная способность, как мы наблюдаем, 2 человека в минуту. Если в конце октября при входе в культурные и спортивные объекты можно было войти только привитым или переболевшим ковидом в последние 6 месяцев, то сейчас можно предъявить активные ПЦР-тесты. Можно сдать анализы на тест ПЦР с отрицательным результатом, соответственно, и который был сданный не ранее 72 часов. И тогда вот с отрицательным ПЦР-анализом человек может попасть на спортивный объект и потренироваться. Самыми многолюдными объектами являются заведения торговли. На пропускном пункте обслуживают по 3 контролирующих сотрудника. Такое столпотворение постоянно. В основном нормально реагируют, но некоторые отрицательно. Ругаются, кричат, требуют книгу жалоб. Таких игнорирующих требования в меньшинстве. В основном горожане и гости осознанно подходят к ситуации и выполняют поставленные требования. Здесь даже важнее, наверное, не себя беречь только, да, а важнее беречь родных. Потому что не должны думать только о себе родных, да, то есть себе самому. То есть, конечно, и за себе хорошо. А вот пожилых наших братьев и сестер, чтобы подумать о их здоровье. У меня QR-код, я прививку сделал, у меня все хорошие анализы. Незначительное нововведение также коснулось объектов общественного питания. С сегодняшнего дня таковые работают до 23 часов. Одними из немногих заведений, работавших во время нерабочих выходных, стали объекты культуры. Во время выходных в культурных объектах прошла акция «Ночь вакцинации». Акция выявила повышенный спрос среди горожан. По итогам вакцинацию прошли более 1000 граждан. Акцию продлят теперь с 9 по 12 ноября. Снова можно привиться всем желающим. Поликлиника обратилась дальше, говорит: ребята, вот у нас подход-то подошел, давайте найдем возможность для того, чтобы и в рабочие дни находить время после работы, чтобы вот наши учреждения, которые находятся в центре города Якутска, особое значение это на присутствие парковки, присутствие локации, что он в центре города находится, пойти навстречу. Да, мы идем навстречу, работаем дальше. Что касается городского парка и открытых стадионов, любителей активного спорта ограничения не коснулось. Стадионы, допустим, Туймада открыты как раз для любителей бега, оздоровительного бега и скандинавской ходьбы. Они могут посетить и спокойно, без предъявления сертификата, QR-кода могут спокойно ходить. Общеобразовательные учреждения, школы и детские сады Якутска начали работать в очном режиме. В районах, где наблюдается сложная эпидемиологическая ситуация, решения принимают на местах самостоятельно. Марферина Алексеева, Семен Семенов, Якутск. Номер телефона горячей линии по коронавирусу изменен на короткий номер 122. Ранее жители республики получали консультацию, позвонив по длинному номеру 8 800 100 14 03. Теперь якутянам доступны по короткому номеру следующие функции горячей линии: соединение с колл-центром Якутской городской больницы номер 3, с операторами по вопросам социальной защиты населения, волонтерской или психологической поддержки, а также соединение с колл-центром по вопросам здравоохранения, в том числе связанным с ковидом. Минздрав республики просит быть внимательнее при наборе номеров 122 и 112. Номер 112 остается единым номером для вызова скорой помощи и других экстренных служб. Тем временем еще 291 случай заражения коронавирусом фиксируют по республике за минувшие сутки. Из них 143 в Якутске, 18 человек заболели в Мирнинском районе, 15 в Нерюнгринском, 11 в Кангаласском, 8 в Булунском, 6 в Намском, по 14 заражений в Ленском, Мигнокангаласском и Усть-Алданском районах, по 10 в Алданском и Аймеконском. В других районах от 1 до 5 случаев за минувшие сутки, сообщает оперативный штаб. Эпидситуация в Нерюнгринском районе по-прежнему остается на напряженном уровне, однако сегодня отмечается там некоторая степень улучшения ситуации в целом по респираторным заболеваниям. Цифры и данные у Екатерины Павловой. За прошедшую неделю заболеваемость респираторными инфекциями среди населения Нерюнгринского района снизилась на 50% по сравнению с предыдущей неделей. Очевидный эффект после каникулярного периода заметен среди школьников и работающей категории граждан. Некоторое снижение также отмечается и среди заболевших новой коронавирусной инфекцией. Так, если лабораторно подтвержденные случаи за предыдущую неделю были зарегистрированы на уровне 178 случаев,
то за прошедшую неделю у нас уже зарегистрировано 144 случая, что также свидетельствует о некотором снижении. Во всяком случае, у нас нет тенденции пока к ухудшению ситуации. Но пока говорить о том, что имеется тенденция к улучшению, пока еще, конечно, рано. Время покажет. В каникулярный период в Нерюнгринском районе вакцинация проводилась ежедневно, без выходных. На сегодняшний день привито 29 300 человек, что составляет 54% от общей численности населения района. Работали пункты дополнительной вакцинации, пункт в ДК Пушкина, в торговом центре «Мир», прививочный кабинет в поликлинике работал, и плюс у нас практически ежедневно выезжала мобильная бригада для вакцинации граждан на дому. Желающих было много, наверное, это связано все-таки с введением QR-кодов, потому что люди пошли более интенсивно на пункты. За прошедшие недели было проведено усиленное рейдовое обследование предприятий различных форм собственности, проверено более 100 объектов. По выявленным фактам нарушений составлены административные протоколы. Рейды продолжатся в плановом режиме. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Сегодня свой профессиональный праздник отмечают врачи-рентгенологи. Сейчас эта специальность одна из самых востребованных. Именно рентгенологи проводят процедуру компьютерной томографии и оценивают состояние легких у пациентов с коронавирусом. Сюжет Надежды Саханской. Здравствуйте. Здравствуйте. Воспалительные процессы, пневмония и другие изменения в организме человека – все зависит от рода исследования. В первую очередь рентген видит возможную травму, которая незаметна на первый взгляд. Но рентгеновское излучение, оно, как говорится, было именно сделано для того, чтобы мы увидели внутренние органы пациента, да, то, что мы раньше не видели никогда. То есть мы можем увидеть кости, мы можем увидеть органы брюшной полости, легкие, головной мозг. И это нам дает, как говорится, не только познание о том, что там какие-то заболевания есть, да, но и о том, как эта структура вообще состоит. Одна компьютерная томография представляет собой от 200 до 4,5 тысяч изображений, каждая из которых просматривается и анализируется для того, чтобы поставить максимально точный диагноз. Рентгенология является одним из самых доступных и распространенных методов диагностики различных заболеваний. Ну а с ходом времени, разумеется, развивается и техника, следовательно, появляются новые методы лучевой диагностики и терапии. Учитывая всю тяжесть и специфику данной профессии, сами специалисты рентгенологического отделения уверены в том, что искусственный интеллект медработников в такой сфере не заменит. А специалист лучевой диагностики совмещает в себе сразу несколько ипостасей. Каждый медработник, он чуть-чуть и психолог, и актер, чтобы пациенту было более комфортно, чтобы он не боялся, чтобы все правильно вышло. Вот бывают такие моменты, когда вот человек уже зажат, при специсследованиях, то, что он боится, там, расспрашивает много. Хорошо объясняешь ему, все спокойно, чтобы он не боялся. Саму суть исследования, для чего это делается, с какой целью. Человек успокаивается, с ним уже и слушает. Иногда человек в замешательство заходит, когда не объясняешь хорошо. Нужно объяснять, чтобы человек понимал, что делается, и таким образом человек успокаивается, и все проходит, хорошо проходит. Напомним, что работа врача-рентгенолога достаточно вредна и опасна, так как связана с возможностью облучения. Однако рентгенологи получают и удовольствие от своей профессии. Секрет заключается в точности действий и результате. Сегодняшний праздничный день в отделении лучевой диагностики пройдет как обычно. Но коллеги поздравят друг друга, как и год назад. Здоровья всем желаю, а нашим коллегам я желаю, поздравляю их, во-первых, с Международным днем рентгенолога. Желаю всем здоровья, всем благополучия семейного и профессиональных успехов. Надежда Саханская, Павел Пахомов, Якутск.
К другим новостям. Айсен Николаев работает в поселке Айхал Мирнинского района. Глава республики осмотрел ландшафтно-этнографические комплексы «Дружбы народов», который был возведен в честь 60-летия со дня основания поселка. Кроме того, Айсен Николаев посетил фабрику номер 14 Айхальского горно-обогатительного комбината. В завершении рабочего дня глава принял участие в торжественном мероприятии в честь 60-летия Айхал. Завтра глава республики проведет ряд совещаний. После этого с визитом посетит Айхальскую городскую больницу и также проведет встречу с личным составом пожарной части номер 8 города Удачный. Мы в сентябре месяце здесь проводили как раз в этом зале встречу с жителями Айхала, с участием руководства компании «Алроса», с участием генерального директора Сергея Сергеевича Иванова. И мы тогда получили много очень интересных предложений. И вот эти предложения, полученные от вас, жителей Айхала, это и есть приоритетные направления нашей совместной работы всех ветвей власти и нашей крупнейшей бюджетообразующей, градообразующей компании. Уверен, что за предстоящие годы, ставя на первое место счастье, благополучие и качество жизни каждого айхальца, мы вместе преобразим славный поселок Айхал, открывая новые страницы истории. И могу здесь айхальцам уже доложить, что мы тогда в сентябре договорились, что будем расселять дорожный. Вот. Сегодня я уже привез сертификаты, которые мы будем вручать старостам тех домов, которые в ближайшее время, уже до конца года, будут расселены. А в следующем году будет работа продолжена, и дорожная в следующем году полностью мы расселим. И эта работа по разным направлениям развития Айхала будет также продолжена в последующие годы. Перепись населения на сайте госуслуги продлена до 14 ноября. Жители Якутии, как и все россияне, получили дополнительную неделю. С предложением продлить сроки самостоятельного заполнения анкеты выступили представители Росстата. Онлайн-перепись позволит обеспечить максимальную безопасность и удобство для всех жителей страны. Предварительные итоги переписи появятся в апреле следующего года, а окончательные данные публикуют в 4-м квартале 2022 года. В Якутии на базе торгово-логистических центров откроют пункты заготовки промысловой продукции. Работа по обеспечению арктических районов ведется в рамках перехода на новую систему снабжения. Ввод таких центров в Абыйском и Устьянском районах Якутии в этом году позволило снизить цены на базовые продукты питания на 20-25% по сравнению с 2019 годом. Строительство обусловлено высоким износом складских комплексов в Арктике. Все они построены были в 60-е и 70-е годы. Более 10 резидентов, 3 года практики и новые проекты. Бизнес-инкубатор Ленска успешно справляется с работой в свободное плавание. В скором времени оттуда отправятся первые выпускники. Кому нужен бизнес-инкубатор и что дают его услуги начинающим бизнесменам, об этом сюжет Анны Кожевникова из Ленска. Колыбель для начинающих предпринимателей. Именно здесь набираются опыта молодые бизнесмены, прежде чем стать матерыми акулами в своей деятельности и понять, есть ли предпринимательская жилка и не прогореть. Неплохо на стартовом этапе иметь поддержку и льготы. Для этих целей в России созданы бизнес-инкубаторы, даже в таких маленьких городах, как Ленск. Это сопровождение бизнес-проектов в течение 3 лет. Именно столько занимает процесс бизнес-инкубирования. Помимо этого, льготная аренда помещений. Бизнес-инкубатор – именно то место, где начинающий предприниматель может получить комплексную поддержку. Также на базе бизнес-инкубатора размещается центр «Мой бизнес». Здесь оказывается поддержка не только начинающим предпринимателям, но и уже опытным. И эту поддержку высоко ценят новички. Например, логопед-дефектолог, недавно открывшая свой кабинет в бизнес-инкубаторе. В бизнес-инкубаторе я уже практически месяц, и мне очень нравится здесь, и не только мне, но и детям. Здесь больше пространства, мы можем здесь побегать, попрыгать. И очень удобно, что родители могут и посидеть внизу на удобных диванах. Также привлекает и сама аренда, и размещение. Можно сказать, скоро здесь будет практически центр нашего города. Ну а первые резиденты, которых уже в течение 3 лет ведет бизнес-инкубатор, сегодня твердо стоят на собственных ногах и готовы пуститься в свободное плавание.
постоянно устраивают мастер-классы какие-то очень полезные. Да, вот недавно один из последних был по финансовой грамотности. Далее здесь также можно полностью воспользоваться конференц-залом для каких-то своих мероприятий личных. Также нам выделяется здесь проектор постоянно. Сами руководители бизнес-инкубатора также нас постоянно поддерживают. Этот резидент постоянно пополняет спектр своих услуг по доп. Образованию. Благодаря Наталье ленчанам стали доступны такие IT-технологии, как нейрогарнитура, которая позволяет силой мысли управлять процессами памяти. В диковинку для нашей провинции первый опыт одного из резидентов бизнес-инкубатора «Сити-фермы». Сити-фермерство сегодня популярный мировой тренд. Он активно развивается в России, особенно в Якутии. Ведь у северян всегда не хватает витаминов, а в микрозелени их содержится гораздо больше, чем во взрослых культурах. Например, это редис. По вкусу не отличается от того, что растет у нас в огороде. Всего на базе бизнес-инкубатора работают 11 резидентов, 6 из них самозанятых. В те редкие периоды, когда снимают ограничительные меры, руководство бизнес-инкубатора проводит различные мастер-классы, видеоконференции и прочие реальные и виртуальные встречи с маститыми бизнесменами республики. Ведь пандемия сама по себе сказалась негативно на всем предпринимательском сообществе, а по начинающим ударила основательно. Но резиденты бизнес-инкубатора это время переживают легче, имея такую колоссальную поддержку. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Сегодня во всем мире отмечают День пианиста. Такие фамилии, как Чайковский, Рахманинов, Шопен, Бетховен и виртуоз современности Денис Мацуев широко всем известны. Юные, перспективные, будущее маэстро есть в Якутии. В республиканской столице с малых лет у воспитанников детской школы искусств вырабатывают любовь к классике. Репортаж Мадины Халиковой. Урок у будущих маэстро начинается с повторения уже изученных произведений. После долгого перерыва в классе у рояля ажиотаж. Воспитанники соскучились по инструменту и по своим наставникам. Те, в свою очередь, дают детям не только практику, но и теорию. Без знания истории музыки и литературы никуда. Тем более, когда первый учебный день совпал с профессиональным праздником – Днем пианиста. Во всем мире отмечается вот такой профессиональный праздник, День пианиста. Он за последние годы набирает все большую популярность во всем мире. Да. В этот день, конечно, проходит очень много концертов, встреч с выдающимися пианистами во всем мире, опять же, во всех учебных заведениях. Из-за эпидситуации концертов в этом году нет, но уже на следующий сезон сотрудники ДШИ планируют организовать фестиваль фортепиано. А пока о делах текущих, набор в 2021 получился большой, а всего на фортепианном отделении обучаются 93 воспитанника. У нас программы федеральные государственные требования и общеразвивающие программы. Есть две программы, по которым мы занимаемся: 8-летние и 7-летние. Занятия фортепиано дают очень много ребенку. Не обязательно, чтобы он стал профессиональным музыкантом, может быть, да. А ребенку очень дает много занятий за инструментом. Это надо сконцентрировать свое внимание, скоординировать очень много разных действий. Да? Как мы знаем, на фортепиано мы играем двумя руками, и деткам надо овладевать владением обеими руками. Да? Заведующая Екатерина Сергучева сама выпускница этой школы искусства и 30 лет посвятила тому, чтобы привить детям любовь к искусству. Ведь это сложно, не все готовы выдержать 8-летнее обучение. Здесь и дисциплина, и самосовершенствование, и мотивация. В будущем я мечтаю стать музыкантом. Я точно не знаю, в какой буду области. Может, буду музыкантом, может, буду певцом, может, буду сочинять музыку, буду сочинять. Я хочу попробовать все области. Я с детского сада люблю играть на фортепиано. Я свое первое произведение начала сама играть. То есть хотела заниматься. И думаю, что в будущем я стану музыкантом. Фортепианная музыка зародилась еще в XVIII веке, а широкую популярность обрела во второй половине столетия. История дала миру имена блестящих исполнителей фортепианной музыки. И кто знает, ведь, может, среди воспитанников якутской школы есть те, кто прославится как Чайковский, Рахманинов, Шопен и виртуоз современности Денис Мацуев. Я тоже решила приобщиться к великому искусству и попробовать сыграть на рояле какое-нибудь произведение. А вот какое, мне подскажут и помогут, конечно, наставники, сотрудники детской школы искусств. Что будем играть? Так, мы сейчас будем играть вальс собачек Анны Артобалевской. Да, это та самая песня, через которую проходит любой начинающий пианист. Давайте попробуем. Давайте. А я помогу.
Спасибо вам большое. Ну, на этом я хочу поздравить, конечно же, всех пианистов с профессиональным праздником. Мадина Халикова, Артем Алексеев, Якутск. Таковы итоги дня сегодня. Смотрите и оставайтесь на канале Якутия 24. Будьте всегда в курсе.